Всем большой привет! Сегодня я покажу вам, как я готовлю одно очень хорошее народное средство от кашля. Когда аптечные средства не помогают в борьбе с кашлем, я всегда использую этот рецепт. Даже если вы пользуетесь аптечными средствами, это тоже можно дополнительно использовать, этот рецепт, чтобы быстрее выздороветь. Итак, нам понадобятся листья алоэ. Алоэ должен быть взрослый, не меньше 3 лет. Полстакана алоэ. У меня здесь 2 листа, ну, сколько уйдет, мы посмотрим. Обрежем вот эти вот кончики. Далее мне нужно масло 100 грамм, также свиной жир 100 грамм, мед 100 грамм и какао ложка. Какао нам просто нужно для того, чтобы придать ему вкус. Понятно, что масло, жир – это не очень вкусно, поэтому какао перебивает этот неприятный вкус. Итак, для начала мне нужно порезать алоэ на кусочки, и далее я уже буду его перемалывать на мясорубке. Срежем, допустим, вот здесь вот подсушенное, что нам не нужно. Здесь вот корешок хороший. Режем на кусочки, чтобы они хорошо проходили в мясорубке. Тоненькие пока отложим. Если нам не хватит, то мы их добавим. К мясорубке я сразу подставлю в стакан и буду перемалывать сразу, чтобы было у меня полстакана. Получилось у нас полстакана как раз алоэ. Такая вот жидкость получилась. И переливаем мы эту жидкость в кастрюлю. Таким образом. Теперь нам нужно добавить полстакана жира свиного. Такой у меня жир. Так, ну здесь, видите, прожилки у меня получились, но здесь будет как раз полстакана. Высыпаем его. Дальше мне нужно отмерить 100 грамм масла. Здесь у меня 180 грамм. Ну, делаем это на глаз. Вот так будет 100 грамм. Масло у меня с морозилки, не до конца еще растаяло. Так, и сюда также к остальным ингредиентам. Так, масло убираем. И вообще для этого рецепта нужно 4 ингредиента основных. Ну, 5-й ингредиент это какао, но это как бы не лечебный, а больше вкусовой. И нужно полстакана меда. Подождите. Я ложкой жира полезла, надо вот так вот собрать. Есть полстакана. Мед нам больше не нужен. И переливаем мед также к нашим ингредиентам. О, как хорошо вышел. Вот так вот все это выглядит сейчас. И нам нужно это поставить на очень медленный огонь. Это будет все растаивать на огне медленно. И мы будем помешивать. Нужно на этом медленном огне продержать это средство в течение получаса. Вот такая вот у меня маленькая конфорка. На нее я ставлю. И убавляю огонь на ней до минимума. Все, ставим. Засекаем время. Полчаса. Вот, посмотрите, буквально прошло 2 минуты, и все уже начинает таять. Жир растаял уже наполовину. Надо было масло на кусочки порезать, чтобы не было таким большим куском. Но уже половина растаяла, поэтому продолжаем мешать. Прошло 5 минут с того момента, как я поставила наши ингредиенты на огонь. И, как видите, уже все растаяло. Вот остались маленькие такие
ну, что тут кусочек жира и масла. И все. Сейчас вот все растаяло. Я убавляю на самый-самый маленький огонь, чтобы оно не кипело, а томилось. Крышкой не накрываю. 10 секунд подождала, опять помешала. Потом там 30 секунд можно подождать, помешать. В общем, не нужно прям все 30 минут намешивать, а периодичностью там 10-30 секунд. Вот смотрите, на самом маленьком огне, на самой маленькой конфорке, вот так оно немного бурлит. И периодически нужно помешивать. Прошло полчаса. Вот так оно выглядит по истечению этого времени. Видите, на самой маленькой конфорке. И нужно добавить ложку какао для вкуса. Вот так вот. Так, перемешиваем. И получается вот такой вот шоколадный крем. Нужно хорошо перемешать, чтобы какао хорошо растворилось, не было комочков. Можно, конечно, и меньше ложить какао, чтобы было не таким шоколадным. Это уже потом вы, когда будете пробовать, на ваше усмотрение. Так, все. Сейчас оно еще минуту-две вот так вот у меня, можно сказать, покипит. И потом оно у меня будет остывать. Периодически я буду его помешивать. И перелью, когда остынет, уже будет тепленьким, но жидким, я его перелью в пол-литровую банку. В банке он у меня также будет стоять остывать до комнатной температуры. И я его также буду периодически помешивать, потому что алоэ будет оседать. Чтобы оно не оседало и консистенция была однородная, нужно постоянно помешивать. И потом я поставлю его в холодильник. В холодильнике оно будет застывать, и также будет алоэ оседать, и нужно будет помешивать иногда. Открывать и помешивать. И потом уже, когда застынет, консистенция у него будет твердая. Нужно его принимать для лечения кашля по 1 чайной ложке 3 раза в день. Конечно же, я вам рекомендую перед этим проконсультироваться с вашим врачом. Ну, вот такой у меня рецепт. Очень действенный, очень полезный. Спасибо большое, что посмотрели меня. И желаю вам крепкого здоровья. Не болейте. Пока-пока.